Как родители без слов наносят психологическую травму своим детям? Обычно родители думают, что насилие над детьми может проявляться через побои или крики. Но куда страшнее обычное молчание, когда ребенка специально игнорируют, чтобы проучить. Бойкот со стороны взрослого – это просто невыносимо в таком возрасте и воспринимается как утрата контакта с близким человеком. Бойкот – это психологическое насилие. Отсюда возникает травма привязанности, которая потом мешает построить здоровые отношения во взрослой жизни. Вместо игнора лучше говорить с ребенком, как со взрослым. Как минимум одной травмы из детства будет меньше.